Идет маленький ребенок с мамой по парку. Говорит, мам, я очень писать хочу. Она говорит, сынок, ну так нельзя выражаться. Скажи как-нибудь покультурнее, допустим, посвистеть. Он, мам, ну я посвистеть очень хочу, ну мам. Говорит, ладно. Заходит в кустики, он, значит, все сделал свои дела, все хорошо. Приходит домой, ночью он подходит к папе, говорит, пап, я посвистеть хочу. Папа с просонья, сынок, ну ты чё, какой свистеть, ну ты чё? Пап, ну я очень хочу посвистеть. Сынок, ну все спят, мама, бабушка, ну все спят, ну иди. Ну, пап, ну я очень хочу посвистеть. Ну ладно, давай, тихонечко, мне на ушко. Likey